На 3 килограмма томатов, 2 килограмма сливы я беру стакан сахара 210 грамм, 3 столовые ложки соли, чайную ложку корицы, чайную ложку красного перца, чайную ложку черного молотого перца и чайную ложку имбиря. Добавляю штук 6-7 гвоздичек. Тимьян. Ну и головку чеснока через пресс выдавливаю. Немного прокипит, добавляю 40 грамм 9% уксуса. Все это прокипит и закрываем.